Хорошо, что я, что я одеялом укрытый был, да. у меня стеклами. Я проснулся mm -hmm. от того, что стекла. Я его сразу забрал тебе домой, ночевать было где-то. Тут спал Хорошо одеялом был укрытый. Да, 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 это моя комната. Нормально? За бортом удар принял основной. Скорее всего. Доброе время. Сейчас мы с вами сходим и спрашиваем. Сейчас век на оборона приедет, позашивает. Доброе. Хоть -хо -хо -хо, так. В моменты, когда мы вам поможем, безусловно, если вы не найдете... то. мисками поскорее. у я спряталась в колдовке, у нас там колдовка, то две В дом ходором ходил, и слышу, стекла бить со стали. И я дочь говорю, какие-то стекла слышно. Я говорю, ну сейчас боюсь выходить, потом выйду. Это тут что обошла, это на втором этаже. А такой, а такой взрыв был. И дом такой крепкий, а он ходором ходил. Не знали, куда текать, в какую сторону. И потом, как прилетело, начало все полыхать. Это был тихий ужас. Сосед тут бегал, тушили это все. Муж, ну, передать словами невозможно.